Наближається одне із важливіших днів у навчальному році 1 вересня. Напередодні цього свята педагогічна громада... Кість міста традиційно збирається на серпневі конференції. Сьогоднішня конференція відбувається в умовах реформування освіти, переходу від знаневої до компетентності школи. Тому тема нашої сьогоднішньої зустрічі забезпечення якісної освіти в умовах створення нової української школи. Пропоную конференцію вважати відкритим. У роботі сьогоднішньої конференції беруть участь педагогічні працівники дошкільних, загальноосвітніх, позашкільних навчальних закладів, шкіл інтернатів, а також представники установ, які опікуються питаннями освіти. Гостями нашої, почесними гостями нашого зібрання сьогодні стали міський голова Хортів Сергій Іванович і його заступник Сидоринка. Сьогоднішньої конференції ми підведемо з вами підсумки минулого навчального року та визначимо стратегії розвитку нової української школи у нашому місті. Я чекаю від вас зацікавленої професійної розмови щодо вище зазначених питань. Пропоную. Регламент роботи для докладу начальника до 50 хвилин і виступи членів педагогічних колективів до 7 хвилин. Згодні? Слово для привітання учасників конференції надається Сергію Івановичу Хортіну. Добрий день, уважаемые колеги. Я хочу поблагодарить управление образования, с вас за предоставленную возможность сегодня с вами встретиться, поговорить. Я, не секрет, всю жизнь проработал в системе образования. Всю сознательную жизнь, с 89 -го года, не меняя места работы, ничего. И, знаете, когда шел к вам сюда, тоже готовился, вот как первому сентября. Да? Буду у вас на праздниках в школах. Знаете, как человек, которому это дорого и близко и понятно, я могу сказать только одно. Проблемы, которые накапливались в образовании, они накапливались десятилетиями. Мне они близки, мне они понятны, я их четко вижу, четко вижу. И могу сказать только одно. Пожелать вам, пожелать вам крепчайшего здоровья и терпения. Почему? За мои вот эти вот профессиональные годы, которые я вот был в одной лодке с вами, да, поменялось 12 министров образования. 12. Был даже его вот секретарь когда-то, в 2003 году, но об этом, наверное, мало кто помнит. Значит, естественно, за 25 лет, вот так вот, если посчитать, минимум полтора-два года человек находится на своем рабочем месте, я имею в виду министра. И каждый приносил определенную лепту, ну скажем так, реформирования. Правильно или нет? Беда. Суть дела в следующем. Могу сказать только одно. Не дай бог жить в эпоху перемен. Вот как бы у нас такие вещи происходят. Я внимательно слушал нового министра образования, которая была и очень благодарен ей. Кстати, что в преддверии 1 сентября министр образования нашла время, посетила Луганскую область. Это было очень приятно. Я слушал, пытался анализировать ну, то, что произошло в конце там, на этой конференции, я думаю, что здесь были. Как бы это тоже вписывается в те события, которые происходят здесь постоянно и регулярно, в том числе и на сессии городского совета у нас. И могу сказать только одно. Очень бы хотелось, чтобы те позиции, которые озвучила значит, министр, они в конце концов были приняты, Верховной Радой проголосованы. Но Хотелось бы еще одного, чтобы они прислушались, прислушались ко всей ланке образования. Что хочу сказать, в сегодняшнем дне масса проблем в средней школе, масса проблем профессионально-технических учебных заведений, масса проблем в техникумах, колледжах и в том числе в высшей школе. И вот эти проблемы в том числе и нерешенные. они накапливались, к сожалению, в годах. Как бы та логика, которая была предложена министрам по первым, четвертым классам, э, минимизация программ, всего остального. Знаете, я после того, что услышал, э, взял, посмотрел как бы то, что у нас есть. Ну, чисто для себя, вот перед тем, как идти к вам. И хочу сказать, вот профили которые ну, я посмотрел, по которым вы сегодня работаете. Они очень интересные, достаточно, ну скажем так, нагружены. Все понимают, о чем я говорю, да? Но вот могу сказать только одно, на что я лично обратил внимание. 60% детей стоило бы, наверное, учить по профилю универсальный. Но это мое личное мнение, коллеги. Мое личное мнение, как человека, который немного понимает образование. Почему? Там программа более-менее сбалансирована. Есть у нас безусловно одаренные дети, специализированные школы, в которых должны оставаться направления, которые нам нужны для нашего города. Но можно посмотреть и другие направления, такие как у нас нет школы, скажем так, со спортивным уходом. Когда приходят детки. И вы в первых, там, четвертых, старших классах, преподаватели физкультуры, прежде всего, получают справочки о болезни, да, и он не посещает физкультуру. И, к сожалению, процент таких детей доходит до 40 и более. Я не ошибся, нет? Наверное, нет. Наверное, нет. Это только по посещению физкультуры. Может быть, опять же, я вам скажу только свою точку зрения. Может быть... Гимназия в городе. Но это ваше право определиться, может быть, здесь, это право управления образованием, наработать какие-то перспективные моменты. Но это тоже должно быть. Должно быть. Я еще чисто для себя открыл интернет, посмотрел сдачу ЗНО детками нашего города. Комментировать не буду. Почему? Не имею права. Для того, чтобы прокомментировать результаты ЗНО... В целом по городу, в целом по школам, по отдельным каким-то группам, надо иметь весь объем информации. К сожалению, я им не владею. Но на мой поверхностный взгляд, когда я вот обратил внимание, и что самое характерное, даже не удивило. Мы проводили, мы с вами единственный город, который провел общественное слушание в этом году, в марте месяце. Да? У нас был очень серьезный момент. Мы встречались с преподавателями, сотрудниками значит, всех учебных заведений города. Мы просмотрели проблемы, мы внимательно ознакомились, скажем так, смотря на технической базой всех школ нашего города. И, в принципе, когда выходили на общественное слушание, у нас уже было как бы общее понимание вещей. И я хочу сказать, они прошли хорошо и прошли конструктивно. Я благодарю всех вас, присутствующих здесь в зале. Всех буквально. Именно за то, что мы сделали вместе. Сегодня у нас появилось новое учебное заведение, лицей. Это все сложно шло, скажем так, ну, управляемо. Самое главное. Значит, мы нашли общий язык буквально со всеми учителями, родителями, сотрудниками и попытались нивелировать эти вопросы так, чтобы, ну, во-первых, не было никаких разногласий, ни между управлением образования, преподавателями, родителями скажем так, райискими комитетами. Значит, огромную помощь и поддержку в этом вопросе занимался депутатский корпус. Михаил Федорович Прокопенко, вот как раз он присутствует здесь. Мы все вместе с вами прошли этот путь. Сегодня вопросы оптимизации это самые сложные, самые тяжелые. Это связано прежде всего с заработной платой, с рабочими местами. Нам удалось выйти, скажем так, с наименьшими потерями и создать нечто лучшее. Лицей сегодня есть, был и будет. У него есть будущее. Влились силы дополнительные в лицей. И я могу сказать только Сегодня, а здесь, наверное, присутствуют тоже педагоги из этого нового учебного заведения, значит, дерзайте вперед. Вот это вот сегодня для нас главное. Подчеркну, главное. Сегодня и в Лисичанске, и в Серодонецке обсуждаются определенные вопросы по области связи с принятым решением закрыть малокомплектные школы. В районах более 30 школ э, тоже были оптимизированы. Все это связано, ну, во-первых, со средствами и деньгами. Задача городской власти э, в работе с образованием я для себя могу сформулировать только одним словом. Не мешать, не мешать но помогать вовсю. Помогать вовсю. Вот это и есть основная задача городской власти. Вместе с депутатским корпусом мы в этом году постарались предусмотреть целый ряд вещей, которые касаются и садиков, и школ. Я не побоюсь сказать, первый раз были выделены суммы для закупки, казалось бы, банальной вещь моющих средств для детских садов. Мы это сделали. Предусмотрели в нашем городском бюджете, депутатский корпус поддержал и сделали. Следующее. Мы провели процесс оптимизации школьной сети. Значит, в городе появился медицинский университет. Хорошо это или плохо? Я считаю очень хорошо. Почему? В этом году, ну, я сейчас еще не готов сказать точную цифру, сколько рубежам поступило в медицинский университет. Там они сейчас подводят итоги. Но ну, я буду знать эту цифру и, встречаясь с вами, встречаться могу регулярно, я ее озвучу. Но э, на Украине это нонсенс. В небольшом городке в 60 тысяч населения есть полноценный государственный медицинский университет. Я считаю это прекрасно. Нам с вами вместе. Это удалось сделать. Это немаловажно. Средства, которые мы высвободили, ну, скажем так, еще не до конца, есть еще четвертый квартал, и там пойдет реальная экономия уже денежных средств от оптимизации нашей школьной сети, но мы заранее, подчеркиваю, заранее вместе с депутатским корпусом... И несмотря на то, что нам действительно определенная группа товарищей, которые нам не товарищи, здорово мешает в этом вопросе, тем не менее, ни одной сессии не сорвал, все вопросы мы принимаем и работаем. Значит, были выделены денежные средства на ремонт нового учебного заведения лицея и шестой школы. Значит, мы выделили деньги в полном объеме, порядка миллиона гривен, под миллион гривен, 900 чем-то тысяч. Это средства, которые мы высвободили. Их еще нет от экономии, которую мы планировали. Но мы заранее это сделали. Заранее. На каждую школу в этом году из тех средств, которые нам выделил, не на каждую, я сейчас назову, выделил областной бюджет. Значит, мы выделили, я считаю, ну как, первый раз за определенные два десятилетия на школы выделяются такие деньги из средств областного и городского бюджета. Значит, миллион четыреста девяносто тысяч, третья школа, там где у нас есть инклюзивное обучение на замену окон. Миллион четыреста девяносто, восьмая школа, полная сплошная замена окон. Выделены средства из городского бюджета 250 тысяч, если я не ошибаюсь, но там еще будем, для ремонта крыши пятой школы. 2 миллиона 100 запланировано на ремонт четвертой школы. Замена окон и ремонт крыши. В том числе вторая школа. Там тоже 1 миллион триста тысяч запланированы на сплошную замену окон. Значит, много это или мало? Мало как бы цифры объемные, красиво звучат, но я считаю, что когда мы в марте месяце шли по школам, смотрели учебно-материальную базу учебных заведений, значит, это была не очень хорошая картинка. Школами будем заниматься. Есть материально-техническое обеспечение, которым нужно заниматься в полном объеме. Я думаю, тут и не надо особенно будет убеждать вот, председатель комиссии городского совета, именно по образованию, значит, и в том числе наших депутатов, и нашу фракцию, прежде всего большинство которое есть в нашем городском совете, для того, чтобы мы поддерживали материально-техническую базу наших школ. Мы это будем делать не словами, а делами, так как вот по э, программе утепления и распоряжения, как мы сработали в этом году. Значит, четвертой школе быть, пятой школе быть, они являются в своих микрорайонах, извините меня, очагами культуры. Первая школа тоже, само собой. Значит, мы будем работать, готовы выслушать все предложения, которые предоставят нам управление образования. И готовы работать с этими вещами в полном объеме, конструктивно. То есть ваши предложения депутатский корпус рассматривает, у нас достаточно голосов в нашей фракции, и мы всегда поддержим педагогов. Михаил Федорович, как вы считаете? Конечно. Правильным путем будем идти, да? Ну хорошо, вот педагоги, они услышали. Значит, я еще хотелось бы сказать. 22 августа в городе был народный депутат Украины Юлия Яковлевич Иов и Юрий Анатольевич Бойко. И что хочу сказать, в программе э, визита, так сказать, были предусмотрены два учебных заведения. Была третья школа, где на просьбу коллектива третьей школы Юлий Яковлевич спокойно отреагировал, сказал, да, понятно, проблема с компьютерами есть, фонд Криштовы, Жерело, уже 1 сентября. Так сказать, вручит обещана, которая была на прошлой неделе 22 числа, когда Юлия Яковлевич был в городе. Фонд работает со стипендиями, одаренным детям на протяжении уже десятилетий. Десятилетий. Это тоже позиция. Это позиция оппозиционного блока Верховной Рады. Это позиция наша, наших депутатов в нашем городе. Этим путем мы будем идти. Все ваши предложения, которые, ну скажем так, будут поступать в управление образованием, мы готовы рассматривать. Да, упустил ремонт 10 школы, 200 тысяч сюда запланированы, здесь есть проблема. Вот. Постараемся предусматривать все беды, все материально-технические запросы, но опять же в межах нашего бюджета. В межах нашего бюджета. Значит, я бы еще много хотел бы вам сказать, есть целый ряд э, вопросов, но они большей частью являются рабочими. И заканчивая, так отнял ваше время, могу еще раз вернуться к тому, что сказал в начале. Значит, э, терпение, дорогие друзья, крепчайшего здоровья. Ибо вот сегодня, в этот момент, если раньше, вот когда я была такая тенденция. Родители работают, бабушки, так сказать, занимались воспитанием детей. То сегодня на 90% именно на ваши плечи присутствующих здесь уже и бабушки перекладывают проблему воспитания своих детей. Ибо тоже бабушки большей частью заняты поиском хлебонасущного. Mm -hmm. Сельовита же, что имеют иметь. Поэтому крепкого здоровья, всего самого наилучшего. И, друзья мои, терпение с праздником вас.